Добрый день! Сегодня мы рисуем Стаси пальчиковыми красками в очень красивой книжке принцессы Софии. Вот. Мы купили специально кисточки в магазине Икеа и купили краски. Сейчас мы вам покажем краски. Вот такие пальчиковые краски. Да. Мы одеваем Стаси в передничек, чтобы она не испачкалась. Открываем краску. Вот, опа. Открываем. Так. Мы с тобой, наверное, будем рисовать желтой краской. Желтой. Зеленой. Вот этой, да. Зеленой. Красной. Синий. А черную и белую красочку мы с тобой возьмем вот такую среднюю кисточку. Открываем желтую краску и немножечко. Ой, даже не немножечко, вот. Может быть, ее сначала надо было намочить? Давай возьмем стаканчик с водой. Тася умеет у нас, да, пользоваться стаканчиком с водой. Не умеет. Ну давай кисточку. Вот. Видишь, ее надо намочить. Красочку мы положим по чуть-чуть, крышечки. Иначе будет у нас сейчас кошмар. Сейчас у нас еще нету двухгодиков, поэтому мы только-только начинаем все изучать. Только-только пытаемся. Поэтому Тася у нас, да, рисует на себе, а не в книжках. Хорошо, что у нас краски пальчиковые, безопасные. Продаются в любом магазине. Тасечка, рисуй в книжке. Смотри, у тебя принцесса София. Ее можно разукрасить. Вот, я возьму маленькую. Немножко красного цвета. И раскрасим волшебницу. Смотри, Тася. Ты хочешь, чтобы я тебе пальчик расукрасила? Давай пальчик раскрашь красной краской. Давай. Маленький пальчик у нас будет красный. Вот такой красный пальчик. Вот. А какой пальчик? Давай, на этой руке тоже? Давай. И вот этот пальчик будет красный. Вот такой вот красный. Давай. Следующий пальчик будет желтый. Следующий пальчик будет желтый. А еще один будет синий. Да, а этот будет зеленый. Вот так делаем. Оп, ладошки отпечатаем. Смотри. Оп. Вот ладошки, Тася. Вот, отпечатала ладошку. Видишь, как все покрасили? Смотри, красиво. Да. Книжку тоже можно разукрасить. Видишь, тут нарисована книжка, вот твоя кисточка. Вот твоя кисточка. А у мамы своя кисточка. И все свои. Сейчас я разрисовала себе руку. Мама ей в этом поможет. Так, какой цвет? Синий? Это уже желтый. Желтый цвет. Видишь? Мама будет книжку тогда рисовать. Тася рисует на себе, а мама рисует книжку. Изобилие красок. Сейчас мы с Тасей будем еще открывать сюрпризики, которые у нас спрятались, замаскировались от семитотиков. Семитотики у нас живут, делают оригами, всячески нам мешают жить. Ну, иногда не мешают, иногда помогают. Да, мы пока еще не знаем, Тася у нас кто левша или правша. Она пока пробует. Так, и этот. Так что поживем, увидим. Оставайтесь на нашем канале и точно узнаете, кто
чтобы мы Тася летали, правша. Можно будет потом ставки делать. Да? Красота. Красота. Какая у Тася рука. Реально. Замечательно. Вот так. Все правильно. Мы с Тасечкой порисовали. И теперь у нас в гости пришли чудики. С разными глазками. Где у нас, Тасечка, глазки? Ну, глазки. Сколько у него глаз? Один. У этого один глазик. У этого два. Раз, два. А здесь раз, два, три. Три глазика. Но самое интересное, что у них внутри прячется. Что, Тася? Ты хочешь их вырвать глазки? Да? Давай, лепляй именно ты маме давай. Давай. Вот они какие были страшные. Из пластилина плейдо. Да? А Тася взяла и глазки вот так вынула. Да? Вот. Глазик. Так. Давай, мама, в ладошку клади. Два. Вот сюда, больше на стол складывай. Не складывай. А у них же есть еще такой сюрприз внутри. Смотри. Яйцо. Что же интересно? Упала? Упал глазик куда? Смотри, вот он. Перевела даже глазик. Что у нас в этом яичке? Как ты думаешь? Не знаешь? Мама знает. У нас в этом яичке машинка. Как машинка едет, Тася? Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дыр. Как машинка едет? Ну-ка, давай, открывай еще яички. Открывай вот эти тоже. Чудики. Тася увлечена тем, что глазки не приклеили. Да? Смотри. Оп. Оп. Оп-оп. Три глазика. У одного и у другого. Очень похож на персонажа из мультика про цыпленка Цыпу. Нет, не похож. Смотри тут. Еще один сюрприз. Отсюда мы вынули уже сюрприз. Вот тут есть сюрприз. В розовом. Давай, открывай. Вот. Давай, открывай. Вот, Тася нашла сюрприз. А что у нас там? Тася, ну-ка, ты не знаешь? Что-то гремит. Давай посмотрим. Что там? Там динозавр. Динозавр на присутствии. Тут у нас тоже монстрик. Прямо как мы слепили. Монстры атакуют. Вот какие монстры вот так на присосках. Вот какие монстры. И пластилин классный. Просто супер. Да? Нету больше? Нету больше сюрпризиков? Тася все ищет. Подписывайтесь на наш канал, увидите много разных игр, путешествий и сюрпризов, а также тинитотики.